вот отключался, он ее выключал. Потом появлялась, знаешь, такая как сетка на экране, не сетка, какая-то рябь вот такая цветная. А теперь он даже не включается вообще. А когда он был куплен? А там есть чек 16 июня, что ли. 19.06.2017 року. Короче, просто не включается. Так, это от Фокстрота, да? Да. Это ты дополнительно что-то брал? А я не Экстрасервис. знаю. Потратила деньги только на... Это не... Это никак не входит. Нет, это ты просто потратила деньги. и всё. Чего я потратила деньги? Они мне сказали за эту вот... Нет, они сказали, что здесь должна печать стоять какая-то. А печать-то гарантийный где? Здесь? Да, должен быть там. Да. Сейчас сразу возьмем. Это пользование. Это инструкция. Ага, открываем. А, вот он гарантийный. Я же помню, что должно Гарантийный талон. Двери тут жестокие. Направо. Прямо. Прямо. В самый конец. Часто приходилось заходить. Все, садись. Опа. Это вот. Смотри, тут телефоны тоже должны входить в перелік товарів, з яких утворюється обмінний фонд. С телефоном то же самое есть. Подменный фонд тебе должен быть. Здравствуйте. Позовите. Сейчас же вы же позвали девушку, она выйдет. Телефон хотим сдать по гарантии. Так, давайте каталог, чек, устройство. Это я книжечку взял, сейчас спрошу у вас. Я у вас сейчас спрошу пару вопросов. Вот и хотим написать заявление на подменный фонд, согласно Кабинету министров. Пишите. Вот ручка. Образец у вас Вот есть? ручка нет. Это советую, это директору СЦ, сейчас, по-моему, Варий Фокс Киевкрок обслуживает. Пиши здесь. Директор. Сейчас тебе продиктуют, я скажу. АСЦ Киев Крок. Авторизированный сервис-центр. Крок. Крока на как? Угу. От кого инициалы, адрес и контактный телефон. Скажите, подменный фонд в течение скольки дней должны выдать? Я не знаю. Ну вот, Ага, он вот так. пересылается сюда, потому что мы по месту эти устройства не тестируем, не ориентируем и не диагностируем. Мы точно так же, как и То есть вы отправляете занимаемся пересылкой. в Киев, да? Совершенно верно, правильно. Поэтому у нас лимит. Часто их приносят? Нет, не часто. Гарантия. Смотрите, вопрос такой, почему одна книжка соответствует правилам, а вторая не соответствует?
То есть вот здесь вот она прошита, да, все, согласен. Вот, но здесь должна быть печать. Здесь она есть, здесь ее нет. Печать должна находиться вот здесь. Вот. То есть почему так? Я приемщик, я не могу вам ответить на вопрос. А кто ответит на этот вопрос? Записывайте. Вот, Ну, мне нужен человек сейчас, Жалоба чтобы я хотел спросить, почему находятся две книжки. Одна прошита, одна не прошита. Мгм. Вот к кому мне сейчас можно Вы обратиться? можете написать заявление. Понятно, заявление написано. Ну, все, что вы желаете, что вы задаете, Я что такая-то, вы такая-то, сдаю телефон, имейл, то есть полностью. Название самого телефона. Мы ничего не проверяем, Вообще мы ничего. занимаемся исключительно пересылкой, как в магазин, я вам говорил, да. То есть, ну там как бы, я поняла. То есть все решает вот авторизированный сервисный центр, да? Мгм. Мы не имеем права То есть вы просто как скрывать, посредники, вы забираете, отправляете, они уже там все решают, да? Высылаем его. Я понял. То есть, если вот он Это если не хорошо. включается, я вам приношу, то в любом случае нам Мы будет описываем, отправлять. если раз не включается, смотрим его внешний вид, Мгм. описываем внешний вид и отправляем на Киев. То есть в любом случае отправляете его на Киев. Ну, я же говорю, мы не имеем права больше ничего с ним делать здесь. И заявление пишется тоже в любом случае. Заявление мы пишем на подменный фонд и то, что Вам сдаем. потом предоставляется подменный фонд из БУ устройств. Вы при Из приеме, аналогичного. при приеме, да, подписываете акт приема передачи товара материальных ценностей и на момент пользования несете его полную материальную ответственность за это устройство. А что Сдала значит СБУ, я не такого-то поняла? число. Везде. Согласен. Написала, сдала такого-то числа, 15 числа. Такое-то устройство, имейл Да, такой-то. имейл полностью все. Серийный номер, имейл телефона. 15-12-17 года. 12-15. Подменный фонд предоставляется либо производителям, то есть, а это представитель там авторизированного Но подменный фонд должен быть либо выдан, соответственно, продавец. по заявлению. Если вы сдаете, да, продавца, В сервисном он центре, должен в сервисном центре тоже есть подменный фонд. ну, либо Он, там, либо он должен там. находиться. Ну, по большому, я имею в виду, Здесь что напиши в скобочках серийный номер. находится в Николаеве, соответственно, подменный фонд должен быть у него в Николаеве. Должен быть Николаев, да. Вы могли сдать с точки приобретения. Ну, так как отправили в сервисный центр, в сервисном центре тоже должен быть имейл, записывай. Серийный номер, имейл, марка и модель телефона. Значит, модель Spark, Wiley Fox. Марка модель Wiley Fox, модель Spark, цвет Black полностью. Что мне на палочке брать? А? Цвет Цвет, черный, да. Орешки. Мгм. Вот это что? Не, номер не надо, я его сдала. Телефон. Сашка, прошу. Я все равно не понимаю, зачем это заявление. Гарантий, сейчас, Прошу. сейчас. Прошу отремонтировать телефон в установленные законом сроки. И выдать аналогичный телефон из подменного фонда. Подменного? Да. Всё? Точка. Прошу ответить в установленный законом срок. В случае, если телефон не подлежит ремонту. Телефон В случае, если телефон не подлежит ремонту. На имейл, на адрес свой, укажи свой имейл. Можешь мой указать, если хочешь. 2 точки. Записывай. Давай я напишу.
и по адресу. Ну, рельеф в этом сервисном центре. А что ты говорил, там надо помогать? Город Николаев. Что еще надо? И свой домашний адрес. А ну дай, В письменном виде тебе еще должны ответить. В письменном виде тебе должны ответить, чтобы мы потом могли обратиться в защиту прав потребителей в случае отказа. Алло. Здравствуйте. Все, и ставишь свою подпись. Просто подпись. Сейчас пишешь то же самое на втором листике. Ну, посмотрим. Пишем в двух экземплярах. Или ксерокопия, без разницы. Пишется в двух экземплярах, желательно вообще собственноручно. Как часто он это делает? Вы понимаете, да, если он там 2-3 раза в день, то есть, 15 если где-то происходит декабря питание, либо где-то отвал 17 телефона, либо года чипа, я то вот этот момент усечь это очень сложно, это проблематично. То есть он может это даже не продиагностировать, не локализует эту неисправность. Вот так. Хорошо, тогда это будет сегодня. Хорошо, все, я понял. Тогда отправляю. Еще вам это еще похож на БУ, если честно. Только что получили. Вот эти вещи. Во-вторых, вот этот вот фильм, его не должно быть. Оно оригинально, да. И вот эти вот ребра, что Я сказала, что сегодня меняем все. Да. Вот такое. Только держит то. Ну, не знаю. Сейчас придет мастер, а есть у вас еще 10-15 подождать, чтобы показать, что он делает. То, что это не оригинал, это коробка на оригинал, давайте вы подождете. Можно еще один листик, еще одну напишем. Сядь на стол. Вот, да, или сюда, или сюда. Сядь и пиши. Никуда не дергайся. Зачем так много? Так они одинаковые. Не одинаковые? Одно у вас остается, одно вы принимаете, и все. Давайте еще одну напишу. Не-не-не, мы же написали два Зачем я собственноручно. так сидеть пошел? А я не знаю. Я же сказал, два собственноручно написано. Давайте тогда здесь эти. Два можете себе ставить. Выкину. Так, ручка где моя? Вот она. Давайте тогда. Вот эти, да, вырвем. Там фамилию, подпись на одном экземпляре и все. Одно остается у вас, одно у нас. Давайте чек, дарталон. Напишу, что все хорошо. По крайней мере, если по второму разу, Да, я запишу. Вам сейчас отдам. Ну, там, нет, ну, сейчас отдам, но просто очередь. Чем больше она задится, тем лучше, в принципе, для него. Она на станции.
сайте, ознакомьтесь, вот здесь вот подписи. Угу. Коробка вам нужна? Знакомься. Нет, коробка не нужна. Но я еще не подошла. Очень долго. Вас приветствует сервисный центр «Эталон». Пожалуйста, оставайтесь на линии для связи с оператором. С целью улучшения качества обслуживания ваш разговор будет записан. Добрый день, сервисный центр. Добрый день, вы звонили мне. Да, мы вам прозванивали по поводу того, что вы нам оставляли жалобу. Хотели бы вас уведомить о том, что мы благодарны вам, что вы заметили неисправность нашей жалобной книги. Ну, вы, надеюсь, это исправите? Да, конечно, мы это исправили. Уже исправили? Вот почему вам прозванивали. Да, конечно. То есть можно, допустим, завтра прийти и посмотреть, да, в крайнем случае? Да, конечно, вы можете завтра подойти и посмотреть. Угу. Ну ладно, хорошо, спасибо.